именно за российских женщин, возводящих замки на песке. Не за тех, что в будни носят жемчуг и с охраной ездят по Москве. Жаль мне женщин молодых и старых, потемневших от дневных забот. Жаль мне женщин молодых и старых, потемневших от дневных забот. В общем, и на их зажравшийся помол. Не похожих на московских барин, и на их зажравшийся помол. Что же мы позволили так жить им, не узнавшим рая шалаше, уходящим, словно древний китиш, с пустотой заждавшейся душе? Теперь еще вот такое очень хорошее стихотворение Андрея Дементьева. Оно, знаете, оно помогает в таких жизненных ситуациях, ну, когда у нас все же случается. Никогда ни о чем не жалейте вдогонку, если то, что случилось, нельзя изменить. Как записку из прошлого грусть свою скомкав, с этим прошлым порвите непрочную нить. Никогда не жалейте о том, что случилось, или о том, что случиться не может уже, лишь бы озеро вашей души не мутилось, да надежды, как птицы, парили в душе. Не жалейте своей доброты и участия, даже если за все вам усмешка в ответ. Кто-то в гении выбился, кто-то начальство. Не жалейте, что вам не досталось теперь. Никогда, никогда ни о чем не жалейте. Ни потерянных дней, ни сгоревшей любви. Кто-то пусть гениально играет на флейте, но ведь песни берет он из вашей души. Никогда, никогда ни о чем не жалейте. Поздно начали вы или рано ушли. Пусть другой гениально играет на флейте, но еще гениальнее слушали бы. Николая Заболоцкого, поскольку вот то, что я озвучила, оно связано с душой. Я бы хотела вот как раз душу именно. Не позволяй душе лениться, чтоб ступи воду не толочь, душа обязана трудиться и день, и ночь, и день, и ночь. Гони ее от дома к дому, тащи с этапа на этап по пустырю, по бурелому, через сугроб, через ухаб, не позволяя спать в постели при свете утренней звезды. Держи лентяйку в черном теле и не спускай с нее узды. Коль вздумаешь ей дать поблажку, освобождая от работ, она последнюю рубашку с тебя без жалости сорвет. А ты хватай ее за плечи, учи и мучи до темна, чтоб жить с тобой по-человечьи училась заново она. Она рабыня и царица, она работница и дочь. Душа обязана трудиться и день, и ночь, и день, и ночь.